Кафе в Монтевидо гудело от смеха и звона чашек, когда вдруг атмосфера изменилась. Трое подростков, дерзких и самоуверенных, окружили девушку, сидевшую за угловым столиком. Под брюками мелькнул белый бандаж на ее ноге. Она была инвалидом, но в ее глазах светилась решимость. Один из хулиганов издевательски рассмеялся и ударил ее под нос, рассыпав еду по полу. Посетители замерли, никто не шел ей на помощь. В этот момент дверь кафе с тихим скрипом открылась. Вошел высокий мужчина с широкой грудью, обветренным лицом и курткой, изношенной временем и походами. Его взгляд остановился на дочери, челюсти сжались. Мужчина, Джеймс Картер, ветеран морской пехоты, подошел и спокойно поднял поднос с пола, поставив его обратно на стол. Он мягко коснулся ее волос и тихо сказал, что все в порядке. Хулиганы усмехались, но в воздухе уже ощущалась напряженность. Джеймс выпрямился, голос его был низким и тяжелым от пережитых боев. «Вы думаете, сила в том, чтобы унижать слабых? Думаете, что это делает вас мужчинами?» Подростки замялись. Один из них попытался снова зацепить стул девушки, но Джеймс мгновенно сжал его запястье. Мальчик взвизгнул, а остальные окаменели от страха. Джеймс продолжал тихо, но с железной уверенностью: «Никогда больше не трогай ее. Никогда не заговоришь с ней так. И каждый раз, вспоминая этот момент, ты вспомнишь молчание этой комнаты, этот твой позор». Кафе погрузилось в мертвую тишину. Посетители смотрели на хулиганов с неодобрением, а затем одна женщина зааплодировала. Аплодисменты подхватили остальные. Подростки ретировались, побледневшие и смущенные. Джеймс опустился рядом с дочерью, крепко обнял ее и шепнул: «Раньше меня не было рядом, чтобы защитить тебя. Но больше никогда не позволю остаться одной». Девушка заплакала, слезы смешались с улыбкой. Кафе, которое раньше было полем насмешек, теперь стало местом уважения. Жестокость уступила достоинству. И в этом молчании все поняли одно: сила не в унижении других, а в защите тех, кто слабее.